Завтра, по-моему, этот будет призовой фонд, ящик без слова. Идет в поле. У нас все чуваки будут. Хуёво, лужа опять у него, блядь. Когда Тихановецкий пластом упадет, ползет другой мяч, в ворота толкается. Он там ебошен, и он ничего, я там угорал. На стадионе сижу, у меня аж слезы текут. Упал, блядь, лужа ползет, головой толкает. Мячу бьют, голову с ноги тут бьют. Его только, блядь, подвигают, надо сидеть, встает бодрый с глазами, и дальше побежал. Ну или его же ловили, он там допинг какой-то употреблял, типа таблетки, блядь, в траву они все, блядь, лучом курят. Проебал, блядь, 20. Мы вон на луче уже последнее время орем. ЦСКА Москва! Я в Москве когда был. Недавно с Степаном на Бакаре чуть-чуть подрались. Зенит, Зенит, Владивостокчане все. Одни Зенит, Зенит, мы ЦСКА, сука, иди нахуй, блядь. Ты че, блядь, ты одному уебал взор, а ты тих на него так, я говорю, снимай, не стучай. На Бакаре на площади, я да слышно, народ там панки всякие молодцы, китайцы прямо прохотели угореть. Нет, чтобы орать там, луч, блядь, луч, хуйня, луч, круто, а тут наоборот, это луч, чем поп, блядь. Кто-то там про луч опомнился, ему, блядь, не стоит с другой стороны, пора, блядь. Я не знаю.